меня для вас секретная информация. Проходите, проходите, пожалуйста. Ну так какая секретная информация? Скоро искусственный интеллект захватит весь мир. Если не научиться пользоваться, и все останутся без работы. Знаешь, Илон, лично мне и нашей команде, и тем, кто идет на нашу конференцию, Техрик Workshop Day 2025, 26 и 27 ноября, это абсолютно не страшно. Мы используем искусственный интеллект каждый день, а также рассказываем на наших воркшопах, как грамотно их внедрить. Так что это не очень страшно, Илон. 26 ноября присоединяйтесь к нам оффлайн и 27 присоединяйтесь к нам онлайн. Получите самые практические и последние знания, которые можете применить прямо здесь и сейчас. Чтобы зарегистрироваться на конференцию, переходите по ссылке.